Всем привет, с вами Львини, и это обзор остановочной платформы Лесная Буча. Начинаем. Платформа Лесная Буча находится между станциями Ирпень и Буча. Платформа высокая, находится в повороте, в весьма красивом месте. Платформа очень смещена, что прибавляет атмосферности и красоты этой платформы, учитывая то, что она находится в повороте лесной, эту платформу назвать сложно. Ведь лес весьма обманчив. Потому что 200 метров и там уже выход к городу. Платформа находится в одном из районов Бучи. Из-за того, что платформа находится в повороте, стоянка электропоездов тут занимает 2 минуты вместо одной, что в два раза больше, чем на обычных платформах. Справа видно расширение на остановочной платформе. На таком же расширении находится навес с лавочкой. На него мы еще посмотрим в этом видео. Думаю, вы уже заметили, что недалеко от платформы также проходит неэлектрифицированный подъездной путь. На данный момент он не используется вообще. Но когда-то он использовался. Недалеко от остановочной платформы находится магазин и автобусная остановка. Автобусная сеть здесь весьма развита. А теперь самое время идти дальше по платформе. Вот такие навесы есть на этой платформе по обе стороны. А теперь немного фотографий с этой платформы. Сейчас мы находимся на платформе в сторону Киева. Платформа весьма широкая и высокая. Что означает, что у этой платформы весьма хорошая пассажировместительность и пассажиропоток на этой платформе весьма высокий в час пик. Утром и вечером. Такова она остановочная платформа Лесная Буча. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии, смотрите другие мои видео. Ставьте колокольчик, чтобы всегда первыми узнавать о выходе новых видео на моем канале. С вами был Львини, всем удачи, всем пока.